Наконец-то приехали мы, добрались до места. Сейчас, ребята, должны были мы встретиться в 12, сейчас время 4:30. Все в порядке у нас. Мы очень любим встречаться вовремя. А вон пацаны уже стоят. В общем, отправляемся сегодня открывать сезон. Надеюсь, повеселимся. Собрались как-то татарин, хохол и красавчик. Серег, ты красавчик. Спасибо. Не слушай этого хохла. Ой, блядь. Вообще тебе не подходит. Слушай, ну ходи-ка сюда. Я тут один лайфхак придумал. Да ничего не порвется, поставь. Успокойся. Ты что, Сереж? Что тут понесешь его? Нет? Тебе прям вообще идеально, смотри. Классно. А считай, а мою ты можешь взять, да? А? А мою ты взять можешь. Нет, я камеру покажу. Ну что за уродство-то? Нет, Ну хоть что-нибудь понеси, подержи. кроме своей Ты сумки. подержи пока, блядь. Ага. Вот у меня вон целый, подержи. Ты что, И у урод? него целый, подержи. Ты что, урод? Тоже? Время прошло совсем недолго. Вот и наш транспорт подошел. Я уже 2 раза побрился. Времени прошло совсем недолго. Это окраина нашего города. То есть на такие живописные места мы можем выехать даже на трамвае. Счастливые люди. Мальчика допустят? Не знаю, не знаю. Мальчик за нас платит. Здравствуйте. Здравствуйте. Эй, мальчик, ты что за нас платишь? До свидания. До свидания. Всего доброго. Набрали дров. Очень много. Не, реально взяли по чуть-чуть дровишек. Сейчас идем. В горы, а за ними Армения моя. Плохо пою, но это ничего страшного. Сейчас первая соточка, там голос улучшится. Мы в город изумрудный идем дорогой трудной, идем дорогой трудной, дорогой непрямой. Заветных 3 желания исполнит мудрый Гудвин, и Элли возвратится с Татошкою домой. Ну что, ребят, вы готовы? Вы готовы это увидеть? Ну, серьезно, готов. Ну, ребят, познакомьтесь, это наше легендарное место. Ну, в общем, ребятки, вот такие вот дела. Какую-то барматуху опять взял, блядь. Ну это он говорит, я пробовал, говорит, вкусное. Вкусно? Запивать Не, не надо? Ну он пиво и взял для этого. Ясно. Ого. Почитаем хоть сегодня. Ого! А у нас сегодня криминальное Сегодня чтиво. это, как она? Скажи мне, прожектор Пэрис Хилтон будет? Будем новости из этих, из буклетов обсуждать. Ребят, вы слышали, что красно-белое? Ты сейчас кого пародируешь? Не знаю. Пока просто Он не пародирую. прошел в программу. Кого ты сейчас пародируешь? Хотел Цикало, но понял, что он так не может. В смысле? В смысле? Зачем вы за кольцом в ломбард ходили, блин?
Ну давайте. Ладно, все. За наступление весны, позднее открытие сезона. Походу, весна в этом году будет в июле. Весна опять пришла. В октябре. Ждите весну. Ну. А что ты очки одел, блядь? Как будто... Тудун. Тудун. Это все в шапке. А где мои очки, блядь? Как будто. Тудун. Все, ладно, давайте. Да поставь ты камеру, бля, хамуха. Уже запей нормально. Пейте. Наслаждайтесь. Фу, как это отвратительно. Какая отвратительная рожа. Ну что, полтинник? Не, у него при полтиннике борода выпадает. В осадок, блин. Полтинник. Полтос? Да! Суровый. Да! Да-да-да-да! А пожелай ты им ни пуха, ни пера! Просто некачественно. Самое время рассказать про мою особенность. Перед каждой стопкой я пою. Да! Но один раз я читал стихи. Этот день я забыл. Это был первый раз. Как это ужасно. Да ничего. Да ничего. Блэк. Слушай, ну против вкуса это нет полтинника, как это обычно. Такое ощущение, что немножко некачественно. То тот же самый. Все то же самое. Нет. Свежак. Мне показалось, Они вчера его гнали. Ой, позавчера. а может не созрел? А он что-то должен сейчас развиваться? Ну, В типа дубовых как? бочках, блядь. 28 лет. 28 лет прошло! Давай наливай, а то у нас оператор скучает. Всё падает. Ты что, меня накачать хочешь? Я Ты ему женат. пьяненькая нужна. Я женат. Нет, а что у нас Так, оператор- сейчас я буду пить. Давай, поснимай, как твое ебало как кортится, блядь. Ой, как кортиться буду сейчас. Эпичный у тебя задник, Кайман, блядь. Я старался. Это комплимент был. Хорош в форме ты, в смысле. Жены бы не было. Я старался. Жены бы не было, ох. Я там хлебницу видел, открыл. Нахуй 2 литра эти запульнуть можно, блядь. Да нет, кстати, хорошо идет. Ну, хуй глазов-то не видно твоих слепошарой, блядь, уже сидишь на. Здорово! Великолепно! Здорово, великолепно. Люба, братцы, Люба! Люба не пришла. жить! С нашим самогоном не приход... Ребята, это я переделал, там на самом деле с атаманом было. На ходу. Фу, блядь, могу, умею. Вот таких вот, блядь. Это же керосин у нас. А, типа надо долго его? А, блядь, у меня зажигалка такая, блядь, неудобная. Давай спички. А соль есть? А фен? А изгиб гитары желтый есть? Что-то мне по кокосу сейчас стрельнул. Пацаны, нормальный спирт по кокосам стреляет. Давай крылья расправим. Ну нет, конечно, она так не схватится. Поэтому дай-ка бумагу, а. Свой... А нет, смотри, хватается. Так, ну нормально. Особенно поджигайка. Да. Что с ним будет? Что, прихватится? Ну, вообще должен. Сырые вроде того. Мои дворовые друзья, мои давнишние друзья, с вами был, с вами есть я. Мои друзья, серый Колька и Тём, серый Колька и Тём. Что, краш-тест? Пол-11. Снимай. Нахуй нам разжигайка? Что-то было, да? Ну не так, как... Ну так от нее и не будет так. Вторая стопка пошла. Не, Блять, ты затушил, блядь, кривеня, блядь. Это, походу, пьем безалкогольный. Это как это эффект плацебо? не, подожди. Эффект плацебо. Короче, прикинь, я взял полторуху, вылил просто. В смысле не Да горит, блядь!
Вот, сходили в аквапарк. Народу было немного. Очень много было... Не, я бы так... Цыган какая-то ребенка мыла. Коня намывала. Коня, блядь. Коня, блядь. Много было башкиров. Или как, или башкир, правильно? Не, ну я ничего не против, в смысле, то, что их было много, но, видимо, как бы там несколько семей приехали тоже отдыхать. Было там, ну прям мало людей. Мы говорим, мы поехали. Ты не посчитал, не посчитал. Башкирия, мама моя, и только она понимает, как тяжело без тебя, на сердце бывает, но рога спасает. Башкирия, мама моя, и только она понимает, как тяжело без тебя, на сердце бывает, но рога спасает. Все, 50 градусов. Чипань! Ты, может, запил мало, блядь? А, сморчок? Ну так вот, знаешь, что мне сказал? Хуя ты себе жирбаза. Я себе такого не позволяю, блядь. Ссать? В бассейне или что? Что делать? Плавать в аквапарке, что ли? Что ты пошел в аквапарк? Придурок, что ли, блядь? Ты Чё так мне страшного? сказал. Я? Да. Ты что, идиот, блядь? Ну, выпьем за любовь! Кайман, кинь одну длинную. Я думаю, что сейчас уже нужно поставить Нет, наоборот. давай одну длинную кинь, она прогорит и будем ставить. А если мы вообще. с тобой были бы, блядь, в Академии Морза, блядь? Вот сейчас посыпались, возьми одну длинную, ты взял коробку, ну ты урод или нет? Академия Морзе. А есть такая? Академия. А какие там факультеты? Пуффиндуй? Нет, короткие, длинные, два всего. Они причем враждуют. Но хочу сказать... Эти у с них- короткой приходят, такие, эх ты, парень со шрамом из длинной. Хочу сказать, у них один раз был один студент с Замбидии. Вот он попал на короткий, это была большая ошибка. Потому что... Сегодня у нас... Вы Чё, так тихомолку купаты, да, делаете, Серёг? блядь? Это не купаться. Доктор А что Купатов это? сегодня? Это сосисоны. Сосисоны? Ну куда-то ты прям убежал. Что, зачем? Здесь ты не мог открыть? Ну вот, смотри, как эпично. Ну давай. Сейчас, оп, булка хлеба. И Иринка дома. Ну что это, Сереж, расскажи, что это такое? А, куриные колбаски. А Для ты гриля. что, их в чем-то сделал или нет? Конечно. Вы маринад? Нет, серьезно. Конечно. Не, ну серьезно, скажи. Просто такое что это? ощущение было, что они как будто в каком-то соке, блядь. Они подтаяли и это. Ну, Или это понятно. просто подтаивает? Короче, блядь, Серега, вообще телеканал Смак, нахуй, у тебя помер, блядь. все, давай. Ну, я тебе... Ну ты хоть расскажи, что это такое, Типа, как это вообще, где это? Куриные колбаски в собственном... Что там, фарш, лук или что? Ты сам их делал? Нет. Покупные. Ну расскажи, какие цена, сколько. Что ты, блин, как это? Стоит очень дешево. Ну сколько очень дешево? 75 евро. 300 рублей килограмм. Ну это нормальная цена. Ну здесь килограмм, да, по сути, в этой коробке? Кило 200. Угу. Угу. Курица. Сколько он специи. сказал? 70 рублей килограмм? Нет, 300 рублей. А, 300 рублей? Послышалось почему-то 70, ну ладно. Что, достаточно? Я хотел вот так. Я Ну хотел вот на две. 2 порции растянуть. Не-не, вот, не-не-не, так не Да надо. оставь на, блин, Нет, это на вторую. Ребятушки, тут было 4 слоя. Вот 2 я выложил, 2 ну еще давай. остаются. Ну не так. Ну давайте тогда подсидим. Да, вот вдоль положи. Не две. надо вдоль, не ложи, Сереж. Почему не надо? Ну потому что не надо. Все, пускай они так лежат. Все. У нас вот Ну, эта хотя бы зона, по видишь, центру, у по нас, центру видишь, даже. эта зона больше. Все хорошо. Ну и что выделили. расскажешь, Серег, ты их пробовал, да, тебе нравятся, они вкусные. Вкусные. Сочные, да, то есть Сочные. это, а... В том году оттуда еще бы на них не жаловались. Да я пьяный был в том году, блядь. Прям с В этом утра. году, О, тот год прям. в этом году я трезвый, блядь. Так, у нас одна пивка гонит. Ну ясно, Серега, короче, рассказал. Вообще, тебе только в рекламное агентство идти, блядь, какое-то. Перемололи, в кишку их заколошматили, это было бы сухо.
Так это то же самое. Я так думаю, что это всякая обрезь, там, например, из этих... Там, вишни, Ножки, ноги, с ножек, да, рис, там. Я из думаю, грудок. нет, да, действительно, для грудки это было бы сухо, там, я, скорее всего, там ножки. Ножки? Ножки очень дорого, ты чё? Ножки, да, там одна кость. Ты что, выгоднее, блядь, вот такое обрезь какой-то. Это же можно продать ножки как продукт. Там всякие жопки, вот это вот всё. Клювы! Клювы! Не, а серьезно? Клювы видео выложь. Сереж, не стой так на камеру, пожалуйста. Что такое? А ты мне поворачиваешь. Клювы! Клювый медиум. Что это тоже выкинули, там, блядь, не знаю, чё. А что, Не подожди, выкинул. барыни не пили, что ли? Вот. Только под горячую хуярили, блядь. А под холодец могли уебать его? Как вы считаете? Тимур Ринатович? Я думаю, что изначально только под холодец. Но потом, холодец, когда уже подходила кондиция, Пиздец, мы еще даже, блядь, 0,5 не шлепали. когда Вот холодец... это! Планы на будущее! Пуру-пу-пу-пу. I'm loving it. Чё, если сейчас пацан подбежит, о, блядь, пиздец. Ребят, дайте что-нибудь попить, блядь, спрайта. За спрайтом сейчас 1500 бы евро отдал. Ну, мы не зря крест поставили. Добро пожаловать на канал. Подписывайтесь, оставайтесь с нами. А был такой вот, вы когда сильно хотели пить, и вы начинали пить и замечали, что это, например, алкоголь или что-то такое, только после там, блядь, Третьего такого количества глотка. глотка, да. Слушай, ну у меня было, это самое первое мое вот это знакомство с алкоголем. Когда тебя накачали армяне? Нет, я в саду, когда был маленький. И где-то ставил, нет, где-то ставил, на столе в доме. В стакане у него была водка, там немного. Что, у меня с собой есть, серьезно? Ну как немного, ну там, наверное, блядь, 150 было, ну примерно. А я забегаю, я с улицы, и что-то, у нас посиделка семейная там была возле бани. А, нет, не возле бани еще не было даже. На заднем дворе, вот, где шашлыки сейчас жарят. И я такой что-то там с улицы погулял, забегаю в дом. Оп, водичка. Слабысь! Но я заметил, наверное, сразу же, после первого глотка. Ну, то есть я прям... Хлобысь какой объем был? Ну, то есть ты, вот представь себе, ты ребенок, ты гуляешь весь день, тебе жара, лето, ты забегаешь и видишь стакан воды. Какой у тебя будет глоток? Все, нет, я не... Прям глоток. Я не услышал про стакан воды, я думал, там может быть на рюмке где-то было, или на донышке. Нет, прям в стакане, на донышке, блядь. Ну, контент так себе, блядь, было бы, да. Все по-разному начинают карьеру, поэтому как-то... И я первый вот этот вот, да, делаю глоток, я понимаю, что у меня начинает гореть, я начинаю выплевывать, а все уже, там уже не выплюнуть, там уже почти чего-то пошло. Ну и я через, наверное, минут 15 уже спал. Прекрасно. Вообще прям... Набегался мальчишка, пришел, накатил, уснул, все. Ребята, кушаем сосисочки. Да мы не кушаем. Вот такие вот получились у нас сосисоны. Понятно, что похоже на бычий цебень, но... На недельку да на море я уеду, братцы, вскоре. Буду там... Как вам контент пошел? Слушай, сочненькие. Сочненькие. Но я, походу, скушал клюв. Сука, да что ж с руками-то у меня? И с ногами, блядь. Чего? Ну снимай, брат, ну хорош, ну он же горит же, ну. Тебе хлеба жалко, что ли? Да ну ну вы чё? Вообще на 9, на 12. Ну, вот, блядь, хлеб к всему голова, говорит человек. Всё. И Medium well now. Давай. тосты. Знаете, Ребят, тихо. А посолить? Вот он. Вот он. Вы посмотрите Medium well now. на этот вырез. Это не рейр, бля, как вы думаете, нахуй. Это, medium well. подожди, подержи еще немножко, братан, я сейчас вырезку покажу. спасибо, что ты сказал мне, что Давай, камера прям вот снимает. отсюда, давай крупным планом. Давай. Крупным планом, смотри. Вы смотрите просто на Срез. эту вырезочку. Сок пошел. Стейк для бомжей. Вы посмотрите на эту вырезочку, а. Это Вот кайфует. всё. Вот это кайфует. Вот она, смотри. Сок пошел. Подожди. Сок пошел. Плюс-минус там. Плюс-минус сок, плюс-минус пошел. Пока все не за... Нету среди нас козерогов? Теперь есть.
я сейчас заснял. Fuck yeah! Смотри еще раз, повторяю для слабонервных. Опа! Слабо. Вырежи, пожалуйста. Для слабовидящих. Еще раз вырежи. Вау! Ты будешь пить? Ахиллесову пяту перерез. Дай мне ножик. Чукапавра. Дай мне ножик, он сейчас сядет и Сколько вы от выпьем. меня блядь. много хотите, блядь. Подожди. Уже подступает вечер, но в нас-то до сих пор еще утро. Пацаны на движухе на какой-то бешеной. Кайман что-то там опять выруливает, продает свои биткоинты. Биткоины у меня там съемную квартиру пытаются продать. Я пытаюсь... Я пытаюсь сбить оттуда хотя бы забрать линолеум. Серега вообще на своей волне сидит. Говорят, что Серега с самого начала сел на муравейник. И Жизни. это тот самый случай, когда Серега, попка будет кислая не только у муравьев. Ну ладно, все. Ребят, мы продолжаем. На самом деле немножко упустили один момент, хотели бы для вас показать его. Купили как бы сосиски такие скромные, но, в общем, проверенный вариант. Его не первый год делаем. И сейчас, ну, как бы покажем для вас, как это все вообще происходит. Это на самом деле очень просто. Это не заморачивались там на всяких маринадах мяса. Просто сосиски. И сделаем, да. И все это из серии закуска такая, ну, как бы быстро, махом, без заморочек. Знаете. На костре. На костре. Ну, как Серега уже сказал, как степные называются. Я не знаю, у нас... да. Я В общем, думаю, что сосиски степные. В каждом городе есть какой-то аналог такой. Есть в каждом городе есть степь. Да. Кроме нашей любимой Абхазии. И Токио. И Токио, да. В общем, берем их. Их обязательно брать за голову. Бля, ты взял как червя какого-то. Прикинь? Не, ты прикинь ситуацию. Ребят, я сейчас посрал, я хуй знает, что из меня вышло. Это, блядь. А теперь мы идем раскапывать степные колбаски. Там хуяк, и вот такую вот достаешь просто. Не, Нашел! не, в ухе ковыряешься и такой, блядь, что такое? Не-не, есть свиньи, которые ищут трюфеля, а есть свиньи, которые ищут степные колбаски. Такой, эти все свиньи в ситно работают. Ты же ситно взял? Ребят, самое главное, не забывайте, что когда... Ну, я сейчас поиграю, знаешь, это Капитан Америка. Я буду Капитан Россия. Ребят, когда вы сидите на отдыхе, обязательно убирайте за собой мусор. Это очень важно, ребят. Сука, дурак! Блядь, пойдемте искать его. Вот такую вот всю херню нужно подбирать и выбрасывать. Правильно. Шприцы вот эти наши, давай поднимай. Вот этого главного шприца подними. Сейчас он попкой посидит на муравейнике. Серега, прижми. Так, ну все, что? Приготовление здесь очень простое, я думаю, даже, блядь, наши основные зрители, а это именно вы, которым завтра на первый урок природоведения. Что-то не так, мне кажется, да. Мне кажется, вот что-то не то было. Ну, решетка-то фронтовая. Эта решетка прожила сколько, кстати, ей? Уже 5 лет. Она на 2 года старше Сереги. Ей 5 плюс То есть 35. Он ее купил, когда его родители только его планировали. Но он купил ее. Такой парень заказал по Алиэкспресс. Тогда еще не было Алиэкспресс. Тогда была Чехословакия. Чехословакия Экспресс. Ну все, что? Здесь все. Здесь все. Не, слушай, жара мало. Жара очень А мало. может быть вот это и, кстати, поможет. Ну давайте попробуем. Давайте попробуем. Ну что, все, пока останавливаем, а мы пока наливаем. За вас. Ты пишешь? Да. Это точно микрофон? Давай. Да. Это микрофон. Ну что, ребят, у нас все подходит уже здесь. Подожди, ты точно снимаешь? Стой. У нас здесь. Ребят, ну на самом деле все это... Суть в том, что вроде все как бы готово. Сейчас будем пробовать.
сейчас посмотрим, как это вообще все получилось. Мы, конечно, до этого предварительную партию делали. Это я не должен был говорить, да? Уже скушали, да и ладно. В общем, ну сколько, время на готовку ушло где-то минут, наверное, 20. Пока мы пиздели. 20, причем это были слабые угли, такие ненапряжные. Мы как бы Ну вот так вот сейчас покажу вам. Просто чтобы вы сидели, понимали. выпивали с друзьями. То есть Тут там вот прям, Нет, тут Серега пятку чистил, что-то он там отлетело у него. чтобы вы понимали, просто вот это угольки, это прям, ну, вот, Да, то есть это как бы ненапряжное блюдо, чем можно удивить девушек на природе. чем еще можно удивить девушек на природе? Мне кажется, этими удивительными танцами, когда тебя кусает энцефалитный клещ. Вряд ли вот этими вот вещами можно удивить Ну, ясно, девушек. ребят. Ну, в общем, сейчас Да. будем харчеваться, что, пробовать. Ну давайте, смотрим. что, погнали. Погнали, что? Блин, Сереж, смотри-ка, что батарея. выберите сигару. Выберите сигару. Нет, подожди, Сереж, ты выбери пальцем, покажи на какую. Вот эту. И теперь мешай. А теперь Ну, я возьму пожалуйста. вот эту. Почему? А потому. Ну, Сереж, пробуй и... Готово. Ну-ка. Нет, вкус. Вон, специфически. На что похоже? Пенопласт с картоном? Не, ребят, идите вы нахуй. Не, вкусно? Вкусно. Блядь, реально классно. Специи и лук прям чувствуется, и мясо, блядь. Серьезно? Да, реально. А вот то, что... Ну, Блядь, ладно. ну правда, очень вкусно, Ну-ка, правда. дайте я попробую, блядь. Так. Не хватает, знаете чего? Не хватает немножко кетчупа, а немножечко водочки. Я что думал? Я думал, будет сухо. Нормально? Потому что создается ощущение, что будет сухо. Ну, подгоревшие, типа, да, да? как будто подгоревшие. А Но они прям, блядь, вот если сфокусируются, вот сфокусируй. Ребятушки, вот это... Там прям вообще все в соку, блядь. Это вот реально все темное, бомба. это просто Очень оболочка. вкусно, ребят. как Ну, бы- под такое, как бы это, и оператору дают. И барыня пила, и оператору дают. Оператору дают кто? Продавщица. Барыня дала. Продавщица в извините. пятерочке. К чему это все, ребят? К тому, что, чтобы, ну, как бы, Можно я просто схватить отдохнуть воду? с компанией, как обычно, это, ну, не нужно там собирать богатый стол, главное собрать своих друзей. И вот здесь такое, как бы, Не нужно собирать богатый стол, нужно собрать богатых друзей. да, и здесь Прохоров, Абрамуха. И Вот. Шаляпин. И по факту не заморачиваться, ничего, просто кинул, и все, тыр-пыр, 2 секунды работает. Самое главное. Мне кажется, мы что-то рекламируем прям. Да. Нет, Ты зачем это сказал? Теперь это точно придется вырезание. Нет, слушайте, ну правда, ребятушки, самое главное душевная компания. Душевная компания, тепло наших душ и тепло вот этих сосисок. Особенно вот когда этот пенопласт мы И медиум тепло, готовили. и тепло этих сосисонов. Я же не сказал, что Как под музыку уходим, ребят. За вас. Все с нами. Урал с вами, ребятки. Не, земляк, а ты с вахты сейчас приехал, здесь сколько будешь в Магнитке? Я не с вахты, я на вахту приехал. А, сюда, в Магнитку? Да. Ясно. А чем здесь занимаетесь? Штампуем, красим. Ну, я вообще ничего не сказал. Чтобы тебе было, ну, приятно, ну, в плане, как тебя записать? Ты Антон? Кокаин? Коковин? Нет, я думаю, жена еще не... Она скажет, тебе кокаин звонил. Приехал кокаин. С вахты вернулся. Здрасте! Я кокаин приехал. Ну что, ребят, как-то так. Вот и наша концовочка. Ты зря так сейчас шапку одел. А почему нет? Это Ку-Клукс-Клан? Нет, там-то ладно. У тебя на лбу просто. Суть не в этом. Ситуация складывается следующим образом, что как бы подходит наш вечер на горе сегодня к своему лирическому завершению. Ребятки у нас уже тоже нарядные стоят. Вон Серега, у Серега уже одну клавишу засушил до такого, что она завтра пойдет и МРТ делать. Хочется всем сказать, отдыхайте больше на природе. На свежем воздухе. Не сидите дома за Да, компьютером. не сидите дома. Не за компьютером. смотрите мои стримы. Смотрите мои стримы. Но смотрите где-нибудь в лесу. Когда эти березоньки Wi-Fi-шку раздадут, да, Сереж? А не так долго осталось. Сейчас Мало Ростелеком да. все захватит. Ну, в общем, ребят, классно посидели сегодня. Давайте эту стопочку за вас. Будет еще продолжение. И это продолжение вы увидите. Но Их будет еще коим. на сегодня на горе у нас это открытие. И, в общем, ребята, это для вас. начался.
around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Children waiting for the day they feel good. Happy birthday, happy birthday. And to feel the way that every child should sit and listen, sit and listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Ну чё, братцы, вот и конец нашего вечера. Как обычно, в конце остались недосказанные вещи, которые, если не войдут в наш влог, то мы их просто никогда не скажем. Ребят, для вас. Хотелось бы сказать, Антоха, твоя. Хотелось бы сказать одно, очень важно. Сегодня был сильный ветреный день. Мы собрались не в то время, в которое хотели, но мы провели сегодня шикарнейший вечер. Мы открыли сезон. Для нас это очень важно. Мы очень хотим, чтобы для вас это было тоже очень важно. И вам было интересно. И вам было интересно. Поэтому, ребят, мы с вами. А вы с нами. А вы с нами, да. Ну а теперь Серега. Серега сейчас скажет какую-то очень важную вещь про Луну. Он скажет, не нюхайте клей. Тише, тише, тише. Он, видимо, то ли вернулся, то ли что, но сейчас будет. Серега, мы тебе по сценарию написали только одну фразу. Эшкери! Ты даже ее забыл? Давай, Серега. Просто прощаемся и желаем проводить там время так же, как проводим мы. Да, ребят, путешествуйте, потому что это классно очень. Потому что, когда вы с друзьями, которые обсуждают на заднем фоне, тебе что было сложно сказать? Тебе что было сложно сказать, Oriflame? Ребят, давайте оставайтесь с нами. Будет весело, отвечаю.